Это новости дебилизма. Мы ждем костер. Ну. Пайк, цитрус, огурец и соп. Все, уходим. Он что-то кинул. Что-то хорошее. Он что-то кинул. Почему у тебя нет матери Н2? Лучше дойти подальше. Я не хочу, чтобы у меня осколками. Я делаю свой охуительный зум. Вы сейчас не видите просто, сколько у меня тут дыма. Но это очень много, я вам скажу. Мы так кинули кондор. Насколько он, Вась, Лех? Сколько он там микрофарад? Ну, таких в основном 4000. Если... А он паленый? А, да, вышел. Получается то, что... Блин, где? Получается то, что там около 3500 микрофарад осталось. Он со временем... Не надо, они мокрые, Вась. Убери. Нет, он не то, что похож, он просто... Это пахомка, зеленый слоник. Ой, он какой-то яркий стал. А вам еще второй этот. Второй рядом. А кондор, он, мне кажется, не так. А? Мне кажется, конденсатор уже не взорвет. Убери куртку, Лёх. Один тех не тебя. Я тебе его отдал. Нет. Или да. Я тебе отдавал. Походу из кондора газ пошел. Или кондор... А, вон кондор отдельно лежит. Поправьте его кто-нибудь. Полегче, чуваки, полегче. Блять. Алло. Что-то бабахнуло, люди. Я недалеко от дома. Вытащи старый кондор. Ага, давай. Я кинул туда какой-то. Вон он, из него уже походу... Нет, на кондоре. Ее просто. Смотри. Ебать. Охуеть. Давай поверни его в сторону кондора, слышь? Чё? Ну там кондор, блин, лежит, жарится, он здесь стоит. Ага, он походу Дай. там немножко сминается. Давайте отойдем, чтобы Джессусу... А то я не хочу к Джессусу. Понимаете, я не хочу к Джессусу. Так, за резиной. Давайте все ищем растопку. Хорошо? По лесу разбегаемся и ищем растопку. Денис, я тебе скажу, где много резины. Пойдем со мной. Пошли, я... Разбегаемся все. Да, потому что чопы бегут! Чопы! Блять, я ничего нихуя не вижу, блядь. Вы тоже, блядь, ничего не видите. Блять. Чопы! Беги! Чопы. Вась, там даже где-то вода. Хорошо. А, чё? Нет. Мы ищем, блядь, я все приближаюсь. Вон там, видите, вот этот костерчик. Я сейчас могу закрыть рукой. Это и есть костерчик. Включите фонарик, люди. Фонарик. Люди, мне как пройти? Она где-то в разных? Проволока. Чопы. Отсюда уже... А, нет, отсюда костерчик виден. Некер. Еще такой бух. Леха так относит. Мне кажется, Лех боится. Я сниму. Давай, мы там с Васей зарежем. Что? Мы тут! Мы, Вася, за растопкой? Да, я За растопкой. Иди завтра в Медведку, давай почешем, а? Да, завтра у меня никаких планов нет, так что я еду. Сейчас у нас будет сходка в Медведково. А в воскресенье я еду в театр. Свет, дома. Еще раз. Дома. Ну, просто видите, как я перешагиваю.
Ну да, тут, в принципе, освещается, но очень плохо видно колючку. Давай. Смотри, как красиво это все выглядит, а? Вы это не видите, а мы, да. Мне это какие-то пятиэтажечки например. Это... Мы кастраты, мы кастраты. Деревца. Ну, вы это не видите, как... Там взрыв был. Я, наверное, нет, но камера... Блядь, веточка зацепилась. Или... колючка, кажется. Колючечка. А вон там находится заброшенная химическая лаборатория. Чё, блядь, моя история одна и охуительнее другой просто. Я вам отвечаю. Ладно, что ж. Мы ходим, вроде по лесу просто так. Мы ищем, блядь, говно свободно. Вот что мы ищем. Короче, уехали, таким ждем долго слушали. Автобус, очень довольный. Ура, спустя четвертый. И домой. Такие вдруг. Мы заходим в автобус. И говно. Все, капец. Как будто мы, наверное, бочку с говном еще разлили по запаху. Ну, короче, уходим в конце воняет, в середине вообще капец воняет. В автобусе хач храпит еще. Опа! Растопочка, да? Давай, на вода. Нет, не побелка. Бей за две ручки. Ручку что потащили. Не очень тяжело. Пойди по тропинке. И вот. Короче, там столько говна. Воняет просто анально. Блять. Вообще вот так вот от колючки. Воняет анально. Потом уже под конец смотрим, короче, деда какого-то кулаком пихают. Смотрим, этот от деда пасет просто пипец. Он вышел, все окна открыли. И сразу вонять перестало. По запаху обосрался. Обосрался, блядь. Костячек наш. Ладно. Смотри, как вдалеке красиво все. Смотри, розовые облака. Романтично. Квартира хороший, дом вышли, квартира хорошая. Ты как Нойск это видел? Да. Квартира заебись, заезжай там. Блин, ты даже не посмотри. Я так давно его не видел, я посмотри. Найди мне его обратно. Я посмотрел, капец, мне понравился. Да. Вообще заебись. Побелка. Джамшот, не ругайся. Что тут было? Взрыв? Кондоркин. Что это такое? Бочка пластиковая. С чем-то, хуй знает с чем. Кокаина? Да, наверное. Всем пока, с вами был. Это некий, да, это паук. Это Валентин, твою мать! Это Валюха. Всем пока, с вами был Цитрус. Вы меня не видите. Был Цитрус, Хуяси! Ебать, печка нахуй. Палец. Печка, блядь, ну-ка. Как печечки заходят. Всем пока.